Короче, метель начинается самая настоящая. Ну ничего же, дровишек побольше запасем, и ничего нам не страшна метель. Маленечко напилил, наколол дров, принес. Тут еще есть улички, тут еще есть. Но эти я сейчас часть занесу в избу. Там еще пильнул немножко березовой валежины. А на ночь 2 сделаю чушки. Походу метель всерьез и надолго. Дай-ка маленько тут обиходим. Хватит нам сегодня. Сходил на улицу, не видно низги. Посмотрел время 16:12. Ё-моё. Здесь в самом лесу-то в коренном вообще здорово, конечно, темно. Ну, еще на 5 часов чем-то заниматься. Сейчас конопатить будем, покушаем. Кипит ключом. Я. Ну вот, ребят, заварил бичик. Вот такие у меня консервы. Топилька с овощами. Хлеб с салом гречневый. Чесночок. Чайку заварил в термосе. Филечко-то. Ребята, чудо. Наверное, сегодня все будет вкусно. А сальца дал. Не смотрите, собаку я покормил. Чесночок. У меня есть с собой ложка. Но я не люблю ложкой. Короче, сходил все-таки. Расколол березовую чурку. Сделаю сейчас
Вон как дым плотно идет. А снег все валит и валит. Думал, что времени уже дофига, времени 7-8. Вот. Где-то что-то в лесу упало, так сгрохотало. Наверное, дерево. Сильный ветер, южный. Судя по всему, да, южный. И с крыши бежит. Я сперва думал, что большие теплопотери, но они и так большие, конечно, понятно. Но просто бежит, потому что снег вообще сырой. То есть потепление идет какое-то, и прямо все тает очень мощно. Капается везде. Сейчас джут принес, и вот эту вот штуку полностью пройду джутом. Уконопачу. Всякие паучки ожили, заползали. Мышей, походу, тоже здесь дополна есть и будет. Везде мышиный помет, потому что вот так вот, ребята. Про тот случай, когда про батю, да, когда я ноги обморозил. Батя приехал буквально там, может, через час после того, как я пришел домой. То он проснулся, увидел, что меня нету, сразу протрезвел, потому что понял, как бы, что я убежал. Испугался сильно, надел гусянку и помчал домой. Сейчас его нет, он погиб в пожаре. И как-то с ним у нас был случай. Короче, в подробности вдаваться не буду, но нам пришлось ночевать в лесу. Мы, заблудились, условно говоря. Да не условно, а заблудились. Что бы он там ни говорил, мы заблудились. При том, что не готовы были к этому абсолютно никак. То есть вообще планов не было блудиться. С собой ничего не было. Но он курил, поэтому спички были там. Вот отвечая даже термосов. Вообще ничего даже не поесть, вообще ничего не было. Все это произошло внепланово. И вот это была самая длинная ночь в моей жизни. Вот самая длинная. Днем, понятно, я там устал очень сильно. И когда он сказал, что все, ночуем здесь, я даже как-то обрадовался, что уже идти больше не надо будет. В итоге, разожгли костер, там туда-сюда, дров что-то позаготовляли сколько-то. Я сел тут под дерево, под елку, вырубился, короче. И в какой-то момент просыпаюсь, вроде, сколько времени? И он такой, вроде, 10 часов. И вот тут-то я и офигел. 10 часов вечера. Ноябрьские дни короткие, ночи очень длинные. И, грубо говоря, если в 4 часа, вот, например, как сегодня затемнало, понятно, что там пару часов мы еще пытались что-то там, что-то поделали, а потом вот эти несколько часов, они казались, что это была ночь, а на самом деле всего 10 часов вечера. И шел потом дождь со снегом, что-то такое, все это капало, бежало, и невозможно найти положение. Пытаешься все ближе к костру. Та сторона, которая ближе к костру, а ей горячо, сзади везде все холодно. Ты, короче, это не сон, это мучение просто. И так вот мы... И рассвет-то такой поздний, вообще ужас какой поздний рассвет был. И с голодухи-то все это дело. Короче, были у нас веселые деньки. Вот. И к чему я это все вспомнил? Сейчас очень модно слово такое бушкрафт, выживание. И люди там целые каналы, короче, посвящены этому. Они там что-то все выживают, ходят. И мне вот интересно просто, с какого момента
обычная жизнь закончилась и началось выживание у вас, ребята. Вы там что, на пенсию вышли где-нибудь на периферии в отдаленной области или что? Ну, понятно, что вот тот, кто смотрит там из Москвы, там из Питера, там, не знаю, больших городов, люди городские, им любые условия вне их условий, вне каких-то комфортных условий кажутся такими, что это капец, можно в любую секунду что-то там умереть. Но оно, по сути дела, как бы доля правды в этом есть. Вот ты отправляешься в тайгу, например, один, да. Вот сегодня за день я вот топором сучок срубал, у меня топор вырвался из руки, такое бывает. И вот так вот пролетел, тут прям можно было, допустим, побахнуть себе по ноге очень сильно. Там запнулся за коряжину, упал влево, ногу так извернуло, ладно, в сапог вот этот вот как-то провернуло с сапогом. Если бы что-то было вот мощно зафиксировано, типа берцы, не знаю, вывернул бы ногу нафиг, потому что полетел всем весом. И таких моментов, таких историй полно, когда человек запнулся, там сучком себе что-то распорол, там вплоть до вен, до артерий, короче. И ты один, как бы, кто тебе тут поможет? Кто узнает о твоей беде, скажем так? Никто. То есть ты тут только сам по себе, и тебе никто не поможет. И в этом плане, то как бы да. Но в целом, там такие ожерелки приходят куда-то в лес, там что-то ставят палатки, там вот такие шайбы нафиг, такие брюхи, блин, его просто нафиг, ему просто неделю можно, 2 не есть вообще на одной воде, и только лучше будет ему. Какое-то все выживание, блин. Но если ты идешь в лес, как бы там о чем речь, то у тебя по-любому с собой уже какой-то необходимый набор припасов, вещей есть, если с тобой ничего не произошло, никаких крушений, там никаких форс-мажоров, по сути дела, это твои косяки, если что-то у тебя вот так вот, типа ты там выживаешь, там ножа у тебя нету, там зубами что-то там делаешь, костер там палкой это разжигаешь, ну что-то. И, конечно же, это уже понятно, что если у тебя какие-то эти есть там приспособления, типа палатка или изба уже, то это вообще просто гостиница 5 звезд. Тот, кто ночевал под елкой, поймет, что лучше худая какая-то изба, такая совсем кривая, косая, чем вообще ничего, чем просто под елкой там или... Это не сон, ты просто будешь мучиться всю ночь, проснешься утром, встанешь весь уставший, не выспавшийся. А здесь ты можешь спокойно вытянуть ноги, расслабиться, по крайней мере, там на какое-то время точно. Ладно, хрен с ним, с этими выживальщиками. В целом я все равно как бы думаю, пусть уж лучше так, чем, допустим, какие-нибудь там кривляния снимать. Пусть уж лучше так, как-то, чем на диване, скажем так, сидеть. Вот, пусть хоть этим занимаются, пытаются там что-то на природу выскочить там туда-сюда. И да, я говорю, для аудитории городских, скорее всего, такая жизнь, она уже выживание. Вообще, конечно, в целом, комфорта стало больше, и поэтому условия уже немножко выходящие за рамки тех условий считаются уже какими-то экстремальными. Хотя раньше, в моем детстве и в детстве наших отцов, ночевать там в лесу, там ходить в ночной, это было обычным делом для ребят, для молодежи, там на реке ночью там пропадать. Сейчас это уже кажется дико. И сейчас, если ночуют ночью, то это уже палатка, там коврики специальные туристические, вот как у меня был с прослойкой воздуха, спальные мешки хорошие, дорогие, туда-сюда. Сейчас, понятно, я тоже там, Ремингтон, блин. Но при всем при этом, раньше мы вообще, я говорю, ходили, вот эти школьные формы донашивали, где вот эти вот три пуговицы, и в ней вот эта вот сама застежка, в ней 3 дырки. Подальше, поближе. И вот на последнюю застегиваешь, блин, за братом, за старшим донашивали, когда. Круглый год в этих штанах, блин. В этой форме ничего не было. И сейчас, когда мы летом рубили эту избу, там кто-то, да несколько раз писали, блин, вы что, типа, как эти оборванцы там туда-сюда, как бичи. Да вы что, ребята, это вообще почти парадная форма, нафиг. Еще немного, и это уже Новый год, блин. Так что, конечно, для кого-то это реально кажется, что мы тут, а мы так живем. Просто многие вообще глубинки не знают о существовании глубинки, как там люди живут вообще. Что туалеты на улицах, там у многих до сих пор это в порядке вещей. Что воду надо носить, ее нету в доме, ее надо принести с улицы, дрова, там, печь затопить. Тут, блин, смотрят, как в печке огонь загорается, и такие все завороженные. А это каждый день люди видят.
потому что на печь топить дома, что скотину держат. Короче, все это сейчас уже ушло безвозвратно, походу. И поэтому кажется людям все это дико. Такие дела. Грустно. Я, опять же, вспоминая шоферские годы, мы ездили по старым, по деревням там, закупали шишку сосновую, еловую. И бывает, приедешь, там, 2-3 дома, вообще деревня пустая, там вообще никто уже не живет, дорогу практически не чистят и живут там, условно по-нашему, там, алкаши. В одном месте даже света не было у них. Вообще непонятно, как он реально выживает там. Никакой инфраструктуры абсолютно нету. Он там, не знаю, чем топится, что делает вообще, как. Вот там реально бушкрафт, отдыхает. Вот, они на этих фунфырях, вообще хрен поймешь, как он вообще живой остается. И вот так вот люди, а есть просто в деревне отдаленные люди живут вот так вот, собирают чагу, чермет сдают, там, грибы сушат, капканничают, семян шишку собирают, пушниной занимается, вот так вот, не захотели поехать никуда, а работы никакой нет. Вот это реально выживание. Денег-то взять негде, приходится вот так вот. А сколько всего придумано, да, уже вот для... Вы посмотрите сейчас, все есть абсолютно, все. Ты пошел в лес, можно, не знаю, пилочку вот такую взять, она бы вот на электро какой-нибудь там, не знаю, сейчас все, диодная лента, аккумуляторы, пауэрбанки, спальные, вообще все, ты, по сути дела, в этой избушке, как дома нафиг. Не у каждого дома, так дома. Так что... Грех жаловаться, конечно. И оружие всякое, и все. Даже взять, я говорю, 2013 год, мы там эту лампу, подствольный фонарь мне искали, там на Алиэкспресс заказывали, такая дичь была. Хрен знает, как заказать, что там, все так сложно. Фонарь пришел, вау, подствольный фонарь, не фонарик никакой, а подствольный, все с креплениями на ружье. 13-й год, ребята. Сейчас 11 лет прошло, посмотрите, как что поменялось уже. Все поменялось. Сейчас у каждого второго теплик, гляделка, нарезуха у всех. Раньше вот у нас даже в коллективе там 2-3 карабина, у всех ружья. Сейчас, ружье одно, если дай бог, есть на коллектив, когда вот коллективно-загонная охота происходит. Так что времена меняются. И к сожалению, это не в пользу зверя, не в пользу птицы. Конечно, охотников в целом меньше становится, это да, это факт. А настоящих охотников еще меньше. Вот. Профессиональных вообще единицы. Кто чисто этим живет, промыслом. И зверю опять от этого больше ущерба наносится из-за того, что появилась техника всевозможная. Появилась морозильные лари, появились автоклавы. С одним очень опытным охотником недавно как раз на эту тему говорили, что раньше там лося люди видят, вроде бы и стрельнул бы, а куда его девать? Допустим, не сезон. Куда ты ее девишь? Никуда. И пускай бежит. А сейчас бах, все. Вывести есть на чем. Добыть есть чего. Складировать, там морозильник есть куда положить. Там на тушенку переделать есть чем. Все, вообще вопросов нету. Круглый год могут бить и просто впрок или на продажу эту же тушенку. Это в этом плане, конечно, хуже стало. И также про оружие я говорю, что если раньше, допустим, с ружьем, понятно, там, видит только до зуб не имеют, часто какие проблемы, прицелов всяких, всего полно. Но я опять же говорю, что все равно дело в человеке. В конечном итоге все равно все зависит от человека. Как он себя ведет, как он воспитан и так далее. Потому что стреляет не оружие, стреляет человек. И меня всегда поражает, когда условно возьмем нож, да, холодное оружие, не холодное оружие. Вот у меня товарищ один диплом написал, говорит, что там 10, пунктов надо, чтобы соответствовало, чтобы нож признать холодным оружием. То есть у меня не холодное оружие, но, какая разница, по сути, да? А молоток, а топор? Топор в магазине продается, а холодное оружие ты надо уже покупать с разрешением, там все такое. Маразм, по сути-то. То есть топор пошел в магазине, купил, не знаю, топором людей не убивает или что там. Не бывает скандалов, когда люди там топор в башку кому-то втыкают.
Да полным-полно. Но это не холодное оружие. Это как бы инструмент. То же самое, молоток инструмент. Как-то вот это все немножко мне непонятно. И как бы по оружию то же самое. Гайки закручивают, типа... Вот сейчас гладкоствол с 21 года. Блять, ну слов нету. В армии 18, а гладкоствол с 21 года. Так, а вообще при чем здесь оружие, я не могу понять. Ну, человек там, не знаю. Человек больной, это человек. Не оружие больное, не в оружии проблема. Это оружие само не выстрелит. Да, оно как бы стало орудием преступления в руках человека. То есть дело это в человеке. А гайки закручивают и закручивают. Оружие, блин, с 21 года на гладкоствол. И то с одним или с двумя стволами и полуавтомат нельзя. Да ё-моё, ребята. Ребята. Что-то тут не так. Друзья, не обессудьте, заняться вообще нечем. Время идет медленно. Дела все переделал. Ложиться вроде бы рано, поэтому буду с вами разговаривать. Вы уж не обессудьте, такой вот у нас разговорный жанр в этот раз. Люди здесь надеются только на себя и спрашивают тоже только с себя. Кто смотрел, ставьте лайк. Ну что, ребята, все хорошо. Сижу в избушке, тепло. Теперь о потерях. Пауэрбанк большой не взял. Значит, со светом мы будем недолго. Маленький я сегодня весь день трепал, поэтому он надолго его не хватит. И, соответственно, камеры у меня остаются без этого. Без заряда тоже. Ну вот. Каждый раз одно и то же, блин. Думаешь, вроде все нормально, а нифига, что-нибудь да есть. Второй момент. Не взял масло. Была у меня такая маленькая бутылочка. Знаете, из-под пулек, из таких мелких. Вот такая всего. И в ней было масло. Вот так вот приходишь, когда в избу или куда-то, чтобы, допустим, протереть оружие этим маслицем. Сейчас я вон винтовку поставил, она вся сырая в снегу. В курточку завернул ее и поставил подсушиться маленько. Вот такие дела. В избе жарко. На улице ветрище, снежище, ну метель. Были мысли вернуться, конечно, но из-за этой метели я никуда не пошел. Мышей здесь дофига было. Короче, сейчас выключу диодную ленту, включу просто фонарик, наверное. Вот такой у меня фонарик с собой, я уже вам ее показывал когда-то. Nextorch My Star. Очень удобный фонарик. У меня он уже несколько месяцев. Из плюсов хочу показать, что вот такой у него съемный блок. На 3000 мАч. Вот, соответственно, вставляю его. Хватает очень долго. С собой есть батарейки обязательно. В лесу всегда берешь с собой батарейки. И есть переходник. 3 батарейки ставятся пальчиковых сюда. Вот. И все. И, грубо говоря, хоть на неделю. Есть 2 режима в плане освещения. Это линза Френеля. Она может и широко светить. Вот так вот, например. Может и фокусировать более такой, ну, лучом. Сейчас, когда появился снег, особенно кажется, что он ярко светит. Ну, в общем, фонарик классный. Удобный еще тем, что, ну, я уже говорил, батарея находится сзади. Надел на голову, сверху капюшон. И батарея находится в защищенном месте, сзади в тепле. То есть во время движения ее холодом не высаживает, не морозит. В общем, в этом плане удобно. Также можно расстегнуть ремень, вывести куда-то фонарь отдельно.
Так что вот, ссылку оставлю в описании. Next Torch MyStar. Сейчас его бог высаживать. Единственный минус, который мне в нем не нравится, в режиме горения, 3 режима, да, включаешь сперва всегда самый яркий. То есть вот где-то в темноте включаешь, так слепанет, что мало не покажется, а потом только раз, два и уже там средний и тусклый. Вот это, мне кажется, такой минус немножко. Хотя я, может быть, не знаю, и может они как-то настраиваются, и можно спокойно сделать так, чтобы сперва загорался слабый свет. Пойдешь на улицу? Не пойдешь? Не пойду. Здорово, здорово. Дай-ка проверим печку. Ложись-ка давай под стол. Полежка сейчас пожирнее закинем какой. И будет нам счастье. Все, ребята, я боиньки. Все потом. Ставят бахтинцы свои удочки. Теперь на широкий притор привести и животку. Короче, ребят, выживаю как могу. В мелкой Не воде, знаю. которая промерзает до дна, Лишь бы не замерзнуть сегодня. половина Ночью и так в тайге. чтобы хватило на зиму. По крыше грохот просто дождевой. Слышно, не слышно, не знаю. Еще не видно. Лего доедает пику. Короче, что? Умываемся, завтракаем. И надо выдвигаться на улице. Дождь, сырость, снег. Весь растаял. Не знаю, что из этого получится. Всем доброе утро. Пришла. Короче, всю ночь лил дождь, барабанило по крыше, вообще громко так нафиг вставал. 2 раза я с 3 часов вообще печка потухла у меня, но в принципе как бы я не замерз особо. Вот, в 6 часов встал, ну вообще смысла нету, блин, двигаться, темно, ветер сильный, дождь. Вот, сейчас вот пью чай, собаке скормил консерву и оставил остатки мяса, отдал. Очень быстро она с этим управилась, ну и мне кажется, она выспалась хорошенько. Считай, с 4 часов, даже какой с 4, наверное, с 3 часов спала. Вот, так что сейчас буду выдвигаться. Надо поохотиться, желательно с ружьем. Завтра, наверное, уже добыть какую-нибудь приваду, птицу на приваду, рябчика. Желательно рябчика. Он лучше всего в этом плане подходит. Вот, поспал хорошо. Даже очень. Правда, вот печка очень сильно жарит. Что-то подотек весь даже.
Ну, это у меня всегда так. Это 100 раз лучше, чем летом. Когда, блин, комары нажогают. Все тело горит, весь грязный. Ляжешь в избу придешь. Все равно как бы это... Надо маленько печку подтопить, чтобы хоть, сырости жилым чем-то пахло. Еще подтопишь, ты лежишь в этой жаре. Ой. Ребят, очень сыро. И еще ветер сильнее стал, чем был вчера. Смотрите, ребят, фонарь отгорел вчера с 4 часов вечера. Всю ночь, весь вечер. Сегодня с утра яркость не упала. То есть, как бы, можно его рекомендовать знакомым, товарищам. Вот. Ночью обжег руку. Вот так вот. Открыл дверку, и дверка мне бум по руке нафиг. Прям сразу же полоской такой бабахнула. И вся башка в смоле. Вот здесь вот прямо куски. Я не знаю, как их убирать. Я не мог понять, где ее. То ли она мне где сверху капнула, то ли как, что я вообще не понял. Просто лежу, что-то чувствую, там есть раз, рукой все липкое, пахнет смолой. Сейчас-то засохло уже, не знаю, в бане уберется, не уберется. Ладно, волосы короткие, а так бы все слиплось. Вот. Так, маленечко у нас уже ободняло. На улице вам видно, наверное, уже посветлее стало. Все, выдвигаюсь. Это белка была. Я промазал. Да ё-моё. Попал. Все. Есть. Дай сюда. Вегафо. Дай сюда. Альда, дай сюда. Спорим, вот такая вот уже хорошая белочка, выкунившая, упитанная, бусая, как у нас говорят. Так, где-то повесить на рюкзак. Это повесить. Еще одну белочку добыли с Вегой. Конечно, не приветствоваться такое у нее со стороны хозяина, но я могу со своей стороны сказать, что мне как вот быть, она не уходит, хоть заотзывайся, она будет сидеть до последнего, приходится добывать, как бы тем самым получается провоцируя ее на новый поиск. Короче, замкнутый круг. Но если бы была окуниться, она бы также стала ее облаивать, это факт. Ребята, поднялся ветер опять еще сильнее. И вот такой морох какой-то с туманом, все занесло. Короче, вообще сырь такая, блин, а костер разжигать где-то